В предыдущем видео мы продемонстрировали вам основной комплекс дыхательной гимнастики при COVID-19. В этом видео вы сможете ознакомиться с техникой правильного выполнения дыхательной гимнастики при амбулаторном лечении или лечении в стационаре при наличии влажного кашля. Выполняемые процедуры позволят эффективно отвести мокроту из легких. Важно! После длинного выдоха необходимо делать паузу комфортной продолжительности. Рядом должен быть лоток или салфетки. Отходящую мокроту не нужно сглатывать, а аккуратно сплевывать. Правую руку вверх, вдох, опустить, выдох. Левую вверх, вдох, опустить, выдох. 4-5 повторений. Спокойное, нормальное дыхание. 4-5 раз. То же самое назад. Вдох, назад и вверх, вперед и вниз, выдох. Кисти к плечам. Поднять локти и развести их в стороны. Вдох. Свести локти, опустить, прижать к грудной клетке, выдох. Вдох. На выдохе наклоняемся в сторону и тянемся рукой к полу. Вдох и в другую сторону. Через стороны. Поднять руки вверх, вдох, соединить ладони, опустить вниз, выдох. Исходное положение. Руки на поясе. Вдох. Прерывистый поворот корпуса на выдохе. Вдох. В другую сторону. Руки в стороны. Вдох. Подняли колено. Выдох. Прижали колено к груди. И еще раз вдох. Другое колено. Выдох. Руку вверх и в сторону. Поворот корпуса. Взглядом следим за рукой. Выдох. Рука вниз к полу. Свободной рукой отстукиваем себя до конца выдоха. И еще раз вдох. И выдох. Исходное положение сидя. Руки на коленях. Скользить кистями на пояс. Отвести локти назад. Свести лопатки, вдох. Вернуться в исходное положение. Округлить спину, выдох. Руки крест-накрест на груди под ключицами. Вдох. На выдохе отстукиваем себя и произносим руки крест-накрест на груди под ключицами. Вдох. И на выдохе